Всем привет! С вами Смыча Кит, и сегодня я вам покажу, как вывести чехарду. Для ее комбинации, кстати, вот она у меня есть, вот ее яйцо. Она выводится один день с чем-то. Для ее комбинации подходит, в принципе, винкер или птица. Но у нее есть и другие комбинации. Но с помощью этой комбинации у меня она именно и получилась.